Вітаю усіх, хто зараз дивиться вечірню панораму. Наступними гостями нашої студії будуть ветеран Великої Вітчизняної війни, голова Ради ветеранів Богунського району Герман Іванович Бабульов. Добрий вечір. Добрий вечір. І Олександр Петрович Коцюбко, президент спортивного клубу Легіон, меценат, благодійник, людина, яку знають в області дуже багато наших жителів. Тема нашої розмови в студії така: 28 жовтня виповнюється 69 років з часу визволення України від німецько фашистських загарбників. А 31 грудня вже ювілей відзначатиме наше місто Житомир. 31 грудня 1943 року воно було звільнено від німецьких фашистських загарбників. Я хочу, щоб розпочали цю передачу, цю розмову студії. Ви Германа Івановичу. Скажіть, що відчуваєте ви зараз напередодні цих дат? От е, які почуття? Можливо, що ви хотіли сказати е, ну, з огляду на ті події, які, в яких ви брали участь, я бажаю, дуже, щоб всі люди знали і пам'ятали, якою ціною достались ці перемоги. Потому что фашисты уничтожали наши города, села, людей. И значит, чтобы осталось в памяти наших поколений, вот эти даты, надо обязательно их достойно встречать и оформлять, и праздновать. Значит, если надо пример привести, я... Значит, Будучи 17-летним, 18-й год, мне шел, я уже воевал и был значит, истребителем танков. Сначала был наводчиком, но когда погиб командир орудия, я стал командиром орудия. Эти вещи, значит, ну, их можно один из эпизодов, который у меня в памяти напомнился, такой очень серьезный. Нас поставили значит, да, пере, пере, по, по, по бревнам, перекатили пушки. На, значит, на небольшую речку так, и поставили с одной стороны одну пушку, с другой стороны зередорожный э, насыпь была. Рельсы сняты, шпалы сняты. И вот значит, была зима. И значит, э, тут было танкоопасное направление. Я впервые увидел «Тигр». Идет, качает, шел только дольный тормоз, но ну, уже было наводчиком. Значит, э, когда расстояние стало такое, что можно было стрелять, я сделал выстрел, точно попал в него, но снаряд с исками в сторону и пушка не берет. Потому что лобовая броня была Конечно. такая, что ну, не пробивала. Но повезло то, что где-то метров за 800-700 за насыпь немножко значит, ну, не а оборачивает. И часть борта танка показалось. И я тогда бронебойный зажигатель зарядил и между гусениц. Тогда там что-то случилось, и танк остановился. Начинает разворачивать башню и на нас. Тогда под калибр снаряд под, под башню. А пушка стреляла, как снайперская винтовка. Угу. И когда снаряд попал туда, раз, И значит, он уже не мог значит, дальше поворачивать на нас э, свою, э, свою пушку. Значит, за этот бой... В этом году значит, нас было 14 человек. 7 человек один расчет, второй. И в живых осталось 4. Значит, раненых еще два человека, а остальные погибли. Вы какую-то нагороду отримали вот за целый? Эту... Вот первую боевую нараду я получил за этот бой. Медаль за отвагу. Я ее ценю больше, чем орден. Для солдата медаль за отвагу была ну, равносильной ордену. Це вот для мене дуже важлива медаль. Олександр Петрович, ми вже в цій студії говорили, засоби масової інформації пишуть, що е ви надаєте постійну допомогу ветеранам Великої Вітчизняної війни, не шкодуєте ні грошей, ні часу. Не даєте цю допомогу тільки до дат, як дехто робить. Там, як, наприклад, тільки день перемоги, вже ці люди, як кажуть, з квіточками, з якимись чайниками вже дають цю допомогу ветеранам. А ви це робите постійно. Постійно, так. Да. Чому? Ну, звісно, <кхем> діло в тому, що звертайте ну, внимание, от Герман Іванович. Ви звертайте внимание, наскільки він... Він эпизодик такой розказав, буквально. Короткий, маленький, но а, буквально все наши ветераны, будем так говорить, и, и Житомирские, и Житомиряне, и Украины, они ценой своей жизни отстояли нашу независимость, нашу, независимость, Свобода. нашу свободу. Нету ни одной семьи в городе Житомире, ни одной семьи где бы дедушка или бабушка не э, воевали, про, дедушки, прабабушки не воевали, не оставили независимость нашей страны. Ну и, естественно, и в моей семье тоже и дедушка воевал, и, ну, и дяди, два дяди. Вот, поэтому я вот и буквально недавно вот на Германа Иванович товарищ, будем так говорить, это мой дядя, они много лет подружили. Э, к сожалению, он умер ближе к 9 мая. То есть мы все помним то все хорошее, все святое, что они сделали для нас, то есть для нас, ныне живущих здесь. И поэтому мы просто обязаны, правильно вы сказали, не жалеть ни средств, ни времени для того, чтобы им делать что-то хорошее. И сегодня тоже, будем так говорить, у них нелегкая жизнь, им чего-то, конечно, может быть, времени не хватает, влады наши, чтобы уделить им время. Ну, Нужно, щоб хтось це Мне, Всі разом. І да, влада, мені тяжело це робити. Мені дуже приємно це делать. В удовольствие, Дякую. Будем так Герман Іванович, наступне запитання до вас. Як ви вважаєте, що була оця спадковість поколінь, які знають про ці події? Наскільки важливо? Що ви спілкуєтесь з молоддю, ви проводите такі зустрічі з студентами, ви проводите зустрічі з учнями шкіл. Наскільки це важливо не тільки для вас, а взагалі для нашого суспільства, для нашої України? Я хочу сказати, що пройде 5-10 років і не буде живих свидетелів історії Отечественної війни. Поэтому наша задача, и я ставлю одна из первых задач во всей значит, ветеранской работе, это, значит, чтобы передать наши понятия, наши значит, э, наши дела, как мы творили их молодому поколению. Мы проводим отличные мероприятия. Вот уже несколько раз на базе школ собираем типа огонек, значит, ветераны и ученики. Uh -huh. На этой на, на этих вот таких мероприятиях Значит, проводим э, такую вещь. Вот, э, э, редко когда ведется речь о, о, о тыле, армии, тыл. тыл. Вот если бы не было крепкого тыла, если бы народ значит, не воевал, весь народ, я бы не смог воевать. Я был одет овчинный хороший, ватные бревки, валенки, все. И я мог ночевать в снегу. Вот я разрывал снег и сверху приковался палаткой и выживал. А если бы не было, вот знаете, вот я рассказываю детям, что вот 14-15-летние, 16-летние стояли у станка и точили снаряды. В колхозе выращивали хлеб в совхозе. Это надо помнить, и, и чтобы эти молодые люди знали, как досталась наша победа в Отечественной войне. Значит, и у меня есть актив Такие значит, ну, доброжелательные люди, они могут днем или ночью ухаживать за стариками. И потом значит, за каждой школой закреплен фронтовик, который отвечает значит, и всегда перед молодежью выступает. Значит, на праздниках, значит, на вот Есть День этого знаний и так далее, они выступают с беседами. Вместе, кроме этого, к нам ученики приходят. Вот, например, значит, был день пожилого человека. К нам пришли дети, знаете, и поздравляли нас. Как приятно посмотреть на этих значит, детей, как они перед нами выступают, какие они исполняют песенки. Одно удовольствие. И мы им значит, также с такой же душой передаем то, что мы видели, что мы знали. И всегда говорю, чтобы они были достойны, Достойними людьми, патріотами були, щоб вони знали, як надо захищати родину. Оксан Петрович, от ну щось, що це не секрет. Деякі люди, деякі політичні сили кажуть, що ці події великої вітчизняної війни вони не мають такої великої сили, що їх варто, якщо не забути зовсім, то якось применшити їх значення. От, мовляв, для чого ми от так багато і на нашому телебаченні зустрічаємося з ветеранами. Что вы сказали этим людям, которые вот так Значит, думают? Все должны знать о том, что наши ветераны, наши фронт, ветераны войны, дети войны, э, участники, вот у нас памятник единства фронта и тыла, памятник победы в народе еще говорят, мы ходим туда. То есть все эти люди не только освободили нашу землю, но еще и Европу от фашистской чумы. И они воевали фактически... С огромной силой, ведь фашистская, это была не только фашистская Германия. Коалиция. Типа. Коалиция, туда входили венгры, румыны, итальянцы, австрияки, э, испанцы, фашистская Испания, Финляндия, шведы бомбили на Балтике наши подводные лодки, даже французский легион был в 7 километрах от Москвы. Фактически это огромная сила, единственная страна, которая отстояла свою землю, независимость, это Югославия две трети территории немцы так и не взяли в Югославию в 1945 году, поэтому они не вовсе не в Европу, не в соцлагерь, они так и назывались Федеративная Республика Югославия. Поэтому буквально наши, вот, будем так говорить, дедушки и бабушки отстояли свободу для всей Европы. Они освободили Европу от фашизма, от страшного. Потому что мне дедушка рассказывал, что происходило, как это происходило, что делали фашисты, не на сах на деле. Поэтому эту свободу нам все вместе нужно, конечно, сохранить. Поэтому я понимаю очень хорошо наших ветеранов, которые пытаются до нас донести для чего? Для того, чтобы больше в Европе не было войны. Вот для чего они это Разумело. говорят. Герман Иванович, Олександр Петрович надає, я уже говорил про это, постійну допомогу от вам, ветеранам, я маю на увазі, вашей ветеранской организации, организации детям войны. Насколько відчутною є эта допомога ну, для вас, для ваших друзей, однополчан? Знаете что это значит, человек с доброй душой. Мы значит, от имени 7 тысяч ветеранов, которые у меня на учете, мы кланяемся ему в ноги, потому что он очень часто, вот в течение 2013 года он несколько раз нам оказывал значит, помощь. Ну какую? Всякие, значит, вот, значит, привозит инвалидные коляски и мы, соответственно, значит, их выручаем инвалидам по линии власти. Эту коляску, во-первых, чтобы получить, надо, чтобы медицинская комиссия после этого посылает запрос на завод. И когда завод сделает эту коляску... Черга, а? куда идет, а? черга, идет. Да, поэтому он делает исключительно ну, доброе дело. И для нас, мы всегда к нему приходим с улыбкой. И он этим самым отвечает. Ведь иногда бывает очень нужно, вот, ну, случилось, женщина перенесла инсульт, ходить не может, надо хотя бы ходунки, кто это, Александр Петрович сделает, надо, значит, допустим, вот в вас... лекарню дать покласть. Да, он в госпитале, в военном госпитале, значит, сделал кровати, специальные кровати, которые можно перевозить, это же бесплатно, сколько там? Кровати вы тогда делали? В ну, госпитале 5 да. или 10, я уже не помню. О около 10 кровати А это же знаете, не, не так просто, они же дорогие. Но Все это, надо, он, да. он он делает не себе, он делает не кому-то персонально, так, а делает всем, кто нуждается. Зазумело, зазумело. В следующем я так уж на початку передачи зазначал мы будем назначать 70-летнее вызволение Украины от немецко-фашистских загарбников. А цього року 70-річчя визволення нашої області, от ваші ветеранські організації, і у вас в спортивному клубі Легіон вже розпочалася підготовка до цих ну, дат. Так, да. Я знаю, що в області також ведеться дуже велика робота по підготовці до цих історичних дат, історичних подій. Розкажіть про те, що буде відбуватися у вас. Які заходи до ми вже місяць тому назад Начали значит, обследование. У меня есть волонтеры, значит, есть список. По этому списку идут на квартиру, проводят обследование, значит, составляют акт со всеми данными, какие, чем нуждается этот там. Всех инвалидов войны, за каждым закреплены волонтеры, и сейчас проводим обследование. Значит, и, э, что потребует людина, так? да, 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 да. Что то, или с квартиры не, не так, или что-то еще. Но зачастую приходишь к инвалиду, он улыбается и радуется, что к нему пришли. Он говорит, что мне зачастую не надо никаких таблеток. Но пришли со мной, побеседовали. А он одинокий, вы понимаете? Так, ему, значит, физически уже слабый. І от постійно ситі в стадії своїх цих стін. І а коли приходять к нему і розкажуть, що діються в страні, що у нас в Житомирі, він очень доволен. Розуміло, що буде спортивний клуб Легіон готувати до цих подій. Ну і не тільки цих, а й до 9 травня взагалі. Ну, ми ця традиція 9 мая ми про нашій середно при наше чемпіонат чемпіонату чемпіонату України по боксу. 9 мая в Житомирі ми проводимо к дню. Победы и естественно мы приглашаем наших ветеранов и детей войны На этот праздник и таким образом они могут и ветераны и дети пообщаться А дети как губка не впитывают то что им ветераны рассказывают они Очень хорошо разбираются наши боксеры Наши спортсмены И не только они же приезжают из других городов тоже Это три дня эти соревнования проходят И познают что такое э, Свобода Вот и мы конечно же Рады видеть всегда наших ветеранов, им очень приятно, мы им дарим цветы, мы им дарим подарки, им очень приятно внимание, им очень приятно забота, и нам тоже хорошо с ними и тепло. Что за заход будет у музычно-драматическом театре в листопаде месяце, и насколько я знаю... 12 ноября... 12 ноября, вот вы ветеранов также запрошу. Обязательно. 12 ноября будет десятилетие спортивного клуба Легион. 10 років нам вже, і ми будемо проводити празнічний концерт у музично-драматичному театрі імені Кочерги. Ми запрошуємо туди ветеранів наших, і не тільки ветеранів, але й дітей війни. Це наші друзі, і ми будемо разом святкувати. святкувати. Угу. Ну, я дякую вам, шановні друзі, що ви завітали до нашої студії. Что бы вы хотели сказать, Германа Иванович, Олександр Петрович уже как бы так завершил свою думку, что бы вы хотели побажать нашим телеглядачам разных поколений, которые смотрят сейчас эту передачу? Вот, прошу. Я хочу, чтобы люди знали и не забывали, не забывали то, что сделано нашим поколением. И чтобы уважали, ценили тех, кто воевал и кто потом восстанавливал страну после войны. Вы понимаете, это же не, не так просто было. И все-таки этим людям надо низко кланяться. И молодежи, особенно молодежи, хотел, чтобы они значит, ну, уважали стариков и ценили их, чтобы значит, всегда э, помнили и знали, что они достойны этого, потому что они сделали то, что он сейчас спокойно живет может значит, радоваться жизнью, а это сделали предыдущее поколение. Дякую вам. Ремарочку, можно? Прошу. Я хочу еще пригласить наших ветеранов 12 ноября в драмтеатр на 18.30 на наш праздник. Мы вас встретим, и вы с нами, вам будет с нами приятно. Дозвольте еще раз вам подякувати за участь в нашей передаче, привітати с наступающими святами. Шановні телеглядачі, я з вами не прощаюся. Но о 18 годині 10 хвилин ми продовжуємо розмову і тоді ми будемо говорити про роботу Житомирської лікарняної каси.